Здравствуйте, с вами «Дачные ответы» и я Андрей Довгопол. Сегодня у нас, можно сказать, премьера. За годы существования программы мы делали, казалось бы, с крышами все возможное. Заменяли, поднимали, расшивали, утепляли. Но еще ни разу переделка не выходила на крышу. Друзья, по стилю, да? Как бы хотелось, чтобы это все здесь выглядело? Но я думаю, что он все-таки стиль должен совпадать с стилем дома. Ну, у вас достаточно такой лаконичный дом отчасти. Мы любим такие... Индустриальный, лаконичный стиль. Минимализм, конечно, что Да? было, но все было функционально. Натуральные материалы вот такого плана. Чтобы... Татьяна, ну что, первый раз в нашей программе плоская крыша. Рассказывайте скорее, что же мы с ней сделаем. Очень здорово, что я смогу поучаствовать в таком масштабном проекте. Крыша, правда, большая, дает очень большой простор для фантазии и для создания чего-то необычного, креативного, классного. Мы оставляем белый цвет и дополняем террасной доской коричневого цвета. Ну и давайте расскажем, какие зоны здесь появятся. Мне кажется, что мечта любого человека – это джакузи. И мы его делаем в правой части крыши, а рядом с ним мы делаем солярий. Потом мы объединим и соберем всю семью у очага на большом диване. Так, очаг у нас вон там, да, получается? Вот в том углу. У нас будет диван, у нас будет на возвышении сделано место для очага. Возвышение очень удобно, туда можно ставить бокалы, сок. Оборудуем каминное место. В стол монтируем газовую горелку и дополняем ее искусственными углями. Сам газ подключим чуть позже. Татьяна, ну что, мне кажется, очень уютное это местечко получилось, но при этом еще и большое достаточно. Да, поместится большая наша дружная семья, и даже, мне кажется, можно еще и друзей они могут пригласить. Есть очаг, да, символ семьи, он по центру, он у нас сделан такой в столешнице, надежный. Да, вообще это же газовый камин, соответственно, у нас будет там пламя прямо в середине этой столешницы. Под барной стойкой мы спрятали баллон с газом для уличного камина. Остается лишь нажать нужную кнопку. Красиво, конечно, эта зона очага будет смотреться ночью, когда включится все освещение. Или наоборот, можно все выключить и сидеть только у огня и смотреть на пламя. Камин у вас, видите? Очаг, газовый очаг. Вот там внизу кнопка управления под столешницей. Так что тут все примитивно и просто. Мы все это говорили, но не могли поверить, что это можно реализовать здесь вот так. Реально, да. Даже наш поселок как-то преобразился, понимаете? Мне кажется, да, что у вас вполне так. Да ну, это просто вот слов нету. Эти супертехнологии, это, конечно, вау, Да. этот гриль, этот А телевизор всесезонный, ты вообще такое слышал? Всесезон. Всесезонный телевизор. Бывает? Это классно, да. И очаг. В зоне очага. Ребята, как вы? Можно? Да? С вами заселфиться.